какие обещания вы давали и сдерживали? Сдерживали. Вот обещали покушать вкусно. Покушали. Не курить. Сдерживали? Сдержала. Пока, да, держусь. Дал обещание себе не курить, и вот пока что не курю. Вообще не даю обещаний. Почему? Ну, не знаю, как-то боюсь, что не сдержу. Я все обещания сдерживаю. Но если ты настоящий мужчина, ты всегда должен держать свое слово. То есть все, что ты сказал, ты должен всегда выполнять. Не рассказывать чужие секреты, потому что это подло. Люди верят, и надо поэтому говорить правду. Я обещал себе то, что завтра точно встану в 6 утра, я встал. Обещала себе ходить на тренировки. И сдерживать? Да, хожу. Обещала себе хорошо учиться и выполняю. Стараться не прогуливать тренировки, заниматься, вести здоровый образ жизни. Построить дорогу, и построил ее. Прямо дорогу. Прямо дорогу в джунглях.